делать? Сегодня будем пытаться пройти метели. Нужно выбираться отсюда. Да я знаю. Так, все, мы ничего не трогали. Так, ящик-то не открыли. В смысле, это молоток? Так молоток редко, не всегда здесь спавнится. Блин, тут камера сменит. Твою же мать! Что это за шум? Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Да не заметит, не парься, братан. Если он прямо сейчас зайдет, то все нормально. Но мы ничего не трогали. Всегда, когда мы что-то сделали, он, по-моему, на 6-й или на 5-й секунде заходит. За 7-й. Актерские навыки ебаные. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Полез. Господи, я уже пусть бы дверь открыл. Все. Ну, реклама. Все время стрёмно. Опа. А тут может? Тема. Ой, давай на всякий случай дверь сразу с вами закроем и панель выключим. Все было бесшумно. А, так стоп. Все. Твою же мать! Ребята, это круто, это круто. Сейчас, когда он уйдет, я вернусь. Ребята, он нас запалил. Думаешь, я не замечу открытый ящик? Ребята, я просто не представляю. Да какой, блин, ящик у нас открыт? У нас все закрыто. Прикиньте, если в этой комнате, оказывается, тоже надо закрывать тот ящик.
Надо рыбецкий от вас. А типа оттуда ничего не попадает? А, стоп. Там вот что-то светится. Блин. Так вон что-то. А как достать? Мне же не кажется, это вот что-то вот лежит. В обломках. О! А, ну это туда внутрь. А как цепочку? Где отвертку здесь? Как вот это? Я все-таки думаю до сих пор, что что-то с лампочкой надо взять. Венчана на стене болтами. Где нам отвертку положить? Где? Вот, видите? Вот это. Мне просто так же надо было таскать этот ящик. Или реально? Для того, чтобы у нас тут маньячок. Ну, киркой, я знаю, тут стенку надо будет разбить. Это можно закрыть? Нет. Алло. Нет. Там. Черт. Кто это там шумит? Что? First time, big time. Ребята, я не знаю, я открыла лифт. И не знаю, что я все закрыла. Все открыла. Что-то здесь не так. Ну что? Думаешь, я не замечу открытый ящик? Где тут нету открытого ящика? Ребят, как вы понимаете, сбежать у нас не получилось, потому что он просто где-то находит ящик. Сейчас. Ящик. Ну вот где? Ну вот просто вот покажите мне, где здесь находится открытый ящик. Ну ничего не остается делать. Как? Я тебя жду, мой пупсик. Я сейчас буду такой. Стоп. Попался.
Это было круто. Всем пока.